В этом обзоре мы представляем камин Родос нашего производства. Родос – камин премиум-класса современного дизайна. Визитная карточка Родоса – большая топочная камера в формате 3 стекла. Камин полностью готов к установке. Он облицован декоративными металлическими панелями, покрытыми термостойкой краской и не требует дополнительной дорогостоящей отделки. Родос выпускается в 3 цветовых вариантах – черном, графит и слоновая кость. Конструктивно все 3 варианта идентичны и отличаются только цветом покрытия. На заказ возможно изготовление камина в другом цветовом решении. Топка внутри футирована литиевым шамотом производства «Эко-камин». Шамот может быть либо белого, либо черного цвета, по выбору заказчика. Высота Родоса чуть менее 2 метров, однако на заказ можно изготовить камин большей высоты с учетом потолка каминного зала заказчика, нарастив число декоративных панелей. Большое количество вариантов цветового решения камина и футировки, а также возможность изменить высоту, позволяют индивидуализировать и органично вписать Родос в стилистический дизайн каминного зала, стать созвучным его идеей. Сердцем Родоса является топка Дельта 800, производства «Эко-камин», завоевавшая популярность в России благодаря большой мощности, хорошему обзору огня и высокой надежности. Мощность камина 16 кВт. Отличная величина для России с ее холодными зимами. Мощности достаточно для обогрева помещений объемом до 375 метров кубических. Большие стекла открывают чарующий вид на огонь. Ширина стекла по фронту 80 см. Большая топочная камера позволяет использовать поленья длиной более 50 см. Если нужно положить дрова, достаточно поднять дверцу вверх, используя стильную ручку рейлинг. Дверца бесшумно спрячется под декоративным кожухом. И открытие, и закрытие не требует большого усилия. Плавность движения обеспечивает подъемный механизм с контргрузом, расположенный в корпусе камина. Мягкую остановку дверцы в верхнем положении гарантирует пружинный амортизатор. При закрытии дверца плотно прилегает к корпусу благодаря уникальной конструкции направляющих и термошнуру немецкого производства, создавая необходимую для работы камина герметичность. По периметру всех 3 стекол идет изящный декоративный узор принтинг. Это дизайнерское решение предполагает более плавный визуальный переход от корпуса камина к виду пламени. Стекло для Родоса изготавливается в Германии и выдерживает до 750 градусов Цельсия, что превышает температуру в топочной камере. Камин снабжен системой «Чистое стекло». Воздух отбирается в нижней части камина и по воздуховодам подается на верхнюю часть стекла, обдувая его сверху вниз. Между стеклом и зоной горения формируется воздушная завеса, препятствующая образованию сажи. Если все-таки возникла необходимость очистки, достаточно открыть боковые стекла, повернув фиксаторы. Большая мощность Родоса сочетается с высоким КПД и благодаря современной системе вторичного дожига, или, как ее еще называют, чистое горение. Подогретый воздух через отверстия, расположенные на задней стенке топочной камеры, подается в верхнюю часть пламени. Тем самым происходит дожиг несгоревших ранее продуктов горения, что обеспечивает экономный расход дров и уменьшение выброса вредных веществ в атмосферу, а также позволяет использовать камин в режиме длительного горения. В нижней части топочной камеры расположен чугунный колосник, который легко вынуть благодаря удобной ручке. Зола ссыпается в зольный ящик, расположенный под колосником, а продуманная конструкция ящика позволяет легко и быстро удалить золу. Встроенная шиберная заслонка на гибкой тяге плавно регулирует процесс горения, а значит интенсивность пламени и мощность камина. На фасад камина в холодную зону выведены ручки управлением процессом горения, первичным воздухом на горение, системой «Чистое стекло» и шиберной заслонкой. Несмотря на высокую технологичность, управление камином интуитивно просто и эргономично. В верхнюю часть топки под декоративным кожухом встроены конвекционные каналы, которые предназначены для быстрой и эффективной отдачи теплого воздуха в помещение. Для удобства установки предусмотрены ножки, регулируемые по высоте. В Родосе предусмотрено 2 варианта подключения дымохода – верхнее и заднее.
Большой диаметр дымоходного патрубка 200 мм обусловлен высокой теплоотдачей и мощностью. Камин снабжен системой подачи воздуха извне, из соседнего помещения, улицы или подвала. Таким образом, Родос может работать, не используя воздух каминного зала. Также предусмотрено подключение системы теплой разводки, позволяющая распределить теплый воздух в соседние помещения и увеличить обогреваемую площадь. Родос воплотил в себя многолетний опыт конструирования и производства каминов компании «Экокамин», а также самые современные технологии каминостроения. Большая топочная камера в формате 3 стекла и передовые технологии управления пламенем создают совершенно незабываемую панорамную игру огня. Камин прост в управлении, легко впишется в интерьер каминного зала и создаст волшебную атмосферу тепла и уюта. Камин Родос – готовое изделие, его нужно только подключить к дымоходу.